Раннее утро, уже светает. Приехали мы на карьер на загрузку. Вон Серега экскаватором почистили кузов, проливал соляркой, чтобы не налипало. Сейчас его будут загружать. Ну а следом я тоже чистить кузов, проливать, потом загружаться. Вот я еду с карьера. Утро, расцвело почти. Вот такая вот дорога. Справа идет нефтепровод. Прямо ЦПС. В общем, голая тундра. Ничего особо интересного здесь нету. Только лисы, песцы и куропатки. Больше пока никого не видел. Вот такая вот дорога. Снимать не очень удобно, потому что в движении. Вон там вдалеке находится наш городок, где мы живем. Сейчас мы едем туда. Ой, погодка сегодня хорошая, морозно, солнышко. Так, редкая облачность. В принципе, ничего. Бескрайняя тундра. Здесь добывают нефть и газ. Я всегда Бусинский только слышал, ни разу здесь не бывал. Но вот теперь я сюда попал, теперь работаю здесь. В принципе, мне нравится. По работе не сказать, что шибко устаю. Нормально, работать можно, даже нужно. Вот уже подъезжаем. Городок у нас небольшой. Другие городки гораздо больше, чем наш. Ну, тем оно и лучше. Мне нравится. Народу немного. В общем, все вполне устраивает. Вот он, наш городок. Вот это балок на колесах. Здесь живем мы с Серегой, а вот тут рядом механик. Вон, кстати, они. Рукой машет. Бульдозер собирается перетаскивать дарнит. Ну, как я сказал, вот эти вот две будки, которые на колесах, это наши, мы живем. Но я позже покажу, что внутри и как. Вот эта желтая будка, это наша столовая, и я тоже покажу. Вот это
Слесарка. Там гальон зеленый такой. Ну а там даже дальше прорабская. Такая жопа происходит. Ни туда и не сюда. Погода отвратительная. Засел я в сугробе. Остается ждать только бульдозер либо К-700. Попробовали вырвать краном, не смогли. Работа началась. Вот мы едем по Зимнику ночью на Усинск. Серега там впереди тащит бензовоз, а я следом иду. Ехать еще очень далеко. На улице темно, ни черта не видно. Ориентируемся только вот по столбикам, которые по окраинам натыканы. Дай бог, если завтра к обеду доедем. Вот мы едем по Зимнику, попали в перемет, в метель. Ничего не видно, слова совсем. Но мы едем как-то. Едем уже 2 дня. Так что, ребята, кто хочет идти работать в тундру, думайте, надо ли вам это или нет. 100 раз подумайте. 100 раз подумайте. Особенно водители. Едем практически вслепую. Наконец-то мы почти добрались, подъезжаем к Трепсу. Вон огоньки горят.
Вот это наша столовая. О, мужики со мной. Помашите ручкой. Столовая небольшая, но в принципе уютная. Это для истории. Вот. Кормят здесь очень даже хорошо. Вы скажете, что это уже все закончилось? Больше бывает. Да ничего страшного, это вот. Кормят здесь замечательно, мне очень понравилось. В общем, все прекрасно. Выбор хороший, на вкус очень вкусно. Вон товарищ за нами сидит, наблюдает. Но это какой-то не очень красивый. Старый, видать. Ничего не завалялось. Не. Ну куда ты, куда ты? Иди сюда. Не убегай. Иди сюда. Видно, что крупный писец. Старый уже. Размером почти с лесу. А у нас там возле вагончика маленькие какие-то бегают. Видать, еще недавно родившиеся только. А вон Володька на столб залез за каким-то хреном. Помаши ручкой для истории. Всем доброе утро. Всех женщин с праздником. Ну а мы в дороге, мы в пути. Снежная пустыня. И вот там вдалеке стоит городок. Туда очень крутая гора. Затяжная. Сейчас будем штурмовать эту гору. Вот такая вот высокая гора. Сейчас буду туда подниматься. Вон К-700 тащит гитару, равняет дороги. Ну что, будем пробовать.